«Свинья, садись с нами!» Раздался ехидный смех за столом. Сначала я не поняла, что они имеют в виду. Слово прозвучало как удар по лицу, остро и неожиданно, будто кто-то кинул в меня ледяной кирпич. Я моргнула, и мой взгляд невольно упал на мужа. Он смеялся. Настоящий, искренний смех, без оттенка сомнения, без намека на совесть. Рядом с ним стояли его мать, сестра и двоюродные братья. Их глаза блестели, наполненные победой, их улыбки были как ножи, острые, лезвием разрезающие мое чувство собственного достоинства. Я замерла. 3 года. 3 года ада, каждый день которого был заполнен подобными моментами. Сначала все начиналось с маленьких шуток, а они называли меня чудачкой, неряхой, придирались к одежде, манере говорить, каждой мелочи, которую я делала. Я пыталась объяснить мужу, что это унизительно. Он кивал, улыбался, обещал, что это все ерунда, что они просто шутят. Но шутки становились все более ядовитыми, все более колкими. За 3 года я научилась сидеть тихо, улыбаться, когда внутри рвалось что-то невыносимое. И я перестала спорить. Любая попытка возразить превращалась в громкое обвинение: «Смотри, как она нагло себя ведет». И смех начинался снова. Я чувствовала себя пленницей, заключенной в клетку из постоянного насмешливого внимания. Каждый день начинался с тревоги. Я знала, что завтра, как и вчера, на обеденном столе меня будут ждать шутки. Я должна была делать все идеально: салфетки, строго по линии, приборы, ровно, скатерть, без единой складки. Любая ошибка превращалась в катастрофу. Сначала я пыталась исправляться, потом стала молчаливым наблюдателем за их издевательствами. Муж когда-то был другим. Вначале он держал меня за руку в компании своей семьи, защищал, если кто-то позволял себе ехидный комментарий. Но со временем что-то изменилось. Он перестал видеть во мне человека. Теперь я была объектом для смеха, и, хуже того, он сам подталкивал родню к новым шуткам. Он поддакивал, смеялась вместе с ними, а я чувствовала себя растаявшей фигурой льда, которую оставили таять на солнце. Тот вечер начинался как обычно. Я сидела за столом, притворяясь, что мне комфортно. Внутри все сжималось, плечи напряжены, челюсть сжата, руки дрожат от подавленного гнева. Но я старалась быть невидимой. Я старалась смягчить удары смеха своим спокойным выражением лица. «Свинья, садись с нами!» Раздалось снова. Смеялся мой муж, его глаза искрились злорадством. Я почувствовала, как внутри все сжимается. Сначала пришел шок, потом обида, потом тихое, но непреклонное чувство внутреннего протеста. Я подняла взгляд, встретилась с их глазами. И вдруг поняла, я больше не могу оставаться просто жертвой. Но что я могла сделать? 3 года я пыталась молчать, пыталась смеяться вместе с ними, пыталась быть правильной женой. Все было напрасно. В этот момент раздался стук в дверь. Сначала я подумала, что это почтальон или сосед. Муж встал с дивана, его улыбка остыла. Он всегда был первым, кто отвечал на дверь, особенно если приходили нужные люди. Я почувствовала странное предчувствие, что-то менялось. «Кто там?» — спросил муж, стараясь сохранить спокойный тон. Но его голос дрожал чуть заметно, и я уловила это мгновение. Родня напряглась, как будто ожидали неожиданного события. Я подошла ближе. Сердце стучало так, что казалось, его слышит весь дом. Через дверь послышался женский голос, твердый, уверенный. «Я пришла забрать то, что вам не принадлежит». Эти слова повисли в воздухе, как выстрел. Муж побледнел. Его мать, сестра и братья обменялись быстрыми взглядами, и впервые я увидела на их лицах тень страха. Никто из них не ожидал, что кто-то может прийти и бросить вызов их самоуверенной власти. Я почувствовала странное облегчение. Все эти годы я жила в страхе, в постоянной тревоге, но сейчас впервые появилась надежда. Надежда, что есть кто-то сильнее,
кто может остановить эту бессмысленную жестокость, которая казалась вечной. Муж медленно подошел к двери. Я шла за ним, но держалась немного сзади, словно ожидала, что любое движение может разрушить магию момента. Он открыл дверь, и на пороге стояла женщина с прямой спиной, глазами, которые казались сверкающими, как острые кристаллы. В ее руках была папка, аккуратно закрытая, но с ощущением важности. «Добрый вечер», — сказала она, и ее голос был спокойным, но властным. «Я пришла за документами, которые вы удерживаете незаконно». Муж попытался улыбнуться, как будто это была шутка, но улыбка застряла у него на губах. Родня за его спиной сжала губы, переглядываясь, и я поняла, что эта женщина не тот человек, с которым можно играться. Она пришла с целью, пришла с решимостью. И в этот момент я впервые почувствовала, что игра, в которой я была пленницей, вот-вот может закончиться. Я сделала шаг вперед, немного сблизившись с дверью. Сердце колотилось, адреналин бил по венам. 3 года унижения, 3 года страха, 3 года бессилия — все это казалось сконцентрированным в одном моменте. И теперь эта женщина стала символом расплаты. Муж пытался что-то сказать, но слова застряли в горле. Родня замерла, словно в их жизни впервые появилась неизвестная угроза. Я почувствовала, что внутри меня загорается искра силы, которую я давно потеряла. Я поняла, эта женщина — мой шанс. Мой шанс остановить всю эту цепь издевательств. Она протянула руку с папкой и сказала: «Документы. Все должно быть возвращено. Иначе последствия будут непоправимыми». Я посмотрела на мужа. На его матери. На сестру. На братьев. И впервые за 3 года почувствовала, что могу дышать свободно. Над ними нависла тень страха, а над мной — свет надежды. И в этот момент я поняла, что перемена неизбежна. 3 года ада подходят к концу. И расплата уже стоит на пороге. Тот вечер навсегда изменил атмосферу в доме. Стук в дверь стал началом перемен, которые никто из присутствующих за столом не мог предвидеть. Женщина с папкой вошла внутрь без приглашения, и сразу почувствовалась уверенность, которая подавляла любое сопротивление. Муж попытался сохранять привычную ухмылку, но она не работала, холодный взгляд женщины пробивал насквозь. Родня замерла, как будто впервые осознала, что контроль, который они держали над мной 3 года, может исчезнуть в одно мгновение. «Я хочу посмотреть документы», — сказала она, держа папку в руках. «И убедиться, что все незаконные действия прекращены». Муж откашлялся, словно пытаясь собрать слова. Его мать сделала шаг вперед, пытаясь занять ведущую позицию, но ее уверенность треснула, когда женщина посмотрела на нее без тени страха. Я стояла за спиной этой женщины и впервые за долгое время не ощущала себя маленькой, беспомощной фигуркой. Я почувствовала, как долгие годы страха и унижений превращаются в тихую, но непреклонную силу. «Вы уверены, что имеете право требовать это?» — хрипло спросил муж, пытаясь взять контроль в свои руки. Это наша семья, наши дела. Именно потому, что это касается только вашей семьи, вы не имеете права удерживать документы незаконно», — ответила женщина спокойно, но с железной твердостью. «Если вы не отдадите их добровольно, я буду вынуждена привлечь соответствующие органы». Слова ее звучали как приговор. Родня, привыкшая к своей безнаказанности, сначала даже не могла пошевелиться. Секунда за секундой напряжение нарастало. Я ощутила, как нарастающий страх стал их слабостью. Они привыкли к тому, что я легкая добыча, но теперь вся атмосфера изменилась. «Вы», — начал было муж, но не смог договорить. Это просто шутка». «Не шутка», — прервала его женщина, — «это закон. И последствия вашего поведения могут быть серьезными». Родня переглянулась. Я заметила, как бледнеют лица, как трясутся руки. Мать мужа, которая раньше управляла мной словом и взглядом, теперь выглядела растерянной. Ее привычная уверенность исчезла. Я впервые видела их уязвимость. «Итак», — продолжила женщина, — «нам нужно оформить все правильно.
Документы, счета, квитанции, вы обязаны вернуть все, что было получено незаконным путем. Муж попытался возразить, но я почувствовала, что моя внутренняя сила растет. Я сделала шаг вперед и сказала: «Я устала молчать. 3 года вы травили меня, обижали, унижали. И сегодня это заканчивается». Муж и родня посмотрели на меня с шоком. Я видела, как их смех, которым они когда-то травили меня, исчез. На его месте была растерянность и страх. Я больше не была свиньей, как они называли меня. Я была человеком, который наконец поднял голос и получил поддержку извне. Женщина кивнула мне. Я поняла ее знак, это мой момент. Я подошла к столу, разложила бумаги и фотографии, которые годами собирала в тайне. На них были записи, квитанции, доказательства того, как они злоупотребляли мной, контролировали мои финансы и воровали мое время. Я разложила все перед ними, и тишина стала почти осязаемой. «Вот доказательства ваших действий», — сказала я, — 3 года унижений. Каждое слово, каждый взгляд, каждое издевательство зафиксировано. Муж попытался что-то возразить, но я уже видела, что аргументы бессильны. Женщина, которая пришла с папкой, начала фиксировать факты на месте: фото, записи, документы. Ее методичность, ее спокойная строгость превращали хаос их семьи в юридическую ловушку. В этот момент начался неожиданный поворот. Сначала маленький, почти незаметный. Звонок телефона. На другом конце линии адвокат, который работал с женщиной. Они подтвердили, что все действия родни против меня квалифицируются как незаконные и могут повлечь серьезные штрафы и судебные иски. Я чувствовала, как энергия в комнате меняется. Родня, привыкшая командовать, теперь пыталась найти лазейку, но каждая их попытка была тщетной. Женщина с папкой была как буря, которая сметала их самоуверенность. «Вы понимаете последствия своих действий?» — спросила она. «Каждое слово, каждый шаг против человека, которого вы пытались унизить, будет рассмотрено официальными органами». Муж побледнел. Сестра зарыдала, мать мужа попыталась оправдаться, но ее слова звучали пусто и смешно. Все, что они делали раньше, больше не имело силы. Я почувствовала невероятное облегчение, наконец, 3 года ада, наконец, справедливость. Женщина продолжила. Все документы возвращаются на законное место. Все финансовые операции будут проверены. И любые попытки дальнейшего давления будут пресечены законом. Я увидела, как муж опускает голову. Он понял, что его роль защитника или наблюдателя за унижениями теперь окончена. Родня, которая смеялась надо мной, теперь была беспомощной. 3 года власти и самодовольства рухнули в один момент. Я подошла к ним. Мой голос был спокойным, но твердым. Вы играли со мной 3 года. Смеялись, унижали, использовали. Но это конец. С сегодняшнего дня вы больше не контролируете мою жизнь. Муж пытался что-то сказать, но женщина с папкой сделала короткий жест рукой, и он замолчал. В ее взгляде была твердость, которую нельзя было игнорировать. «И запомните», — добавила она, — «последствия ваших действий могут быть долгими и неприятными». Родня сидела в оцепенении. Я чувствовала невероятное облегчение. Моя внутренняя сила, которая годами была подавлена, наконец прорвалась наружу. 3 года унижений закончились. И расплата пришла не жестокая, не злорадная, а спокойная, методичная и справедливая. После этого вечера многое изменилось. Муж перестал смеяться над моими словами, над моей реакцией, над моим существованием. Родня, привыкшая к своей власти, больше не могла оказывать давление. Я поняла, что сила приходит не через агрессию, а через уверенность, доказательства и поддержку извне. И самое главное, я снова почувствовала себя живой. Моя самоуверенность, мой голос, моя энергия вернулись. Я больше не была свиньей, я была человеком, который пережил 3 года ада и вышел из него победителем. Стук в дверь оказался началом перемен, которые я так долго ждала.
И теперь я знала точно, никакая насмешка, никакая издевка, никакой страх не могут сломать того, кто готов защищать себя и свои права. С этого момента я жила иначе, свободно, уверенно и спокойно. А 3 года унижений остались позади, как страшный сон, который закончился пробуждением.